Во время встречи ветеранов в Полтаве, Полка. Вот, так он говорит, мне легче сделать один боевой вылет, чем выступить перед, перед народом и рассказывать, как воевал. Это очень сложный вопрос, как я воевал. Я Белорус Станислав Михайлович, рождение 1926 года. Родился я в селе Тамаровка, на Черниговщине. Сейчас я живу в городе Киеве, на улице э, лабораторная теперь 28, квартира 31. Здесь живу я в Киеве уже почти 50 лет. До этого работал и учился в городе Львове, окончил там Политехнический институт. Я читатель библиотеки Петра Панча. Очень хорошая библиотека, очень хорошие сотрудники с уважением, с любовью относятся ко мне. Я был призван в армию 6 ноября 1943 года, в день освобождения города Киева. Я был на вокзале, нас грузили вагоны для поездки на место службы, и в этот день объявили о том, что наши войска взяли город Киев. Мы, конечно, были очень... Я был, потому что я украинец, поэтому я, для меня было это приятное, самое приятное сообщение, что наконец-то столицу Украины освободили. И так с этого 6 ноября началась моя служба в авиации. Прибыл я в 44-й учебный офицерский авиаполк, который базировался в Селетоцком, там это был учебный центр, где готовили будущих членов экипажа для бомбардировщика самолета Ил-4. В частности, я учился на воздушного стрелка. Значит, экипаж состоит из четырех человек, летчик, штурман, радист и стрелок. Вот я самый тот сидел, который сидел в посту, причем сидел спиной к летчикам, летчикам осмотрел и назад, так как я был защищал заднюю полусферу самолета Ил-4. Поэтому для меня было важно смотреть все, весь обзор, который я делать обзор сзади, чтобы не, не так сказать, незаметно подкрался истребитель немецкий. В этом учебном полку я пробыл или семь месяцев примерно у учёбе. Там значит, присвоили мне звание Ефрейтера. Вот. И в сорок третьем году, нет, уже в сорок четвертом году в составе экипажа летчика Василия Федорова. Вот я был вместе с экипажем отправленный в боевой полк, который стоял в городе Белая Церковь. Сюда я прибыл летом 1944 года. Это был действующий полк, 20-й гвардейский, севастопольский ордена Суворова полк дальней авиации. Командир полка был полковник Гельбок. По национальности Латыш был очень строгий командир, но не только строгий, но был и боевой командир, и очень храбрый, вежливый. И главное, беспокоился о том, чтобы его экипажи остались живыми после выполнения боевого задания. Поэтому делал все для того, чтобы экипаж был готов выполнять боевое задание. Мы... Прежде чем идти на боевое задание, то есть на бомбардировку целей, которые находились в Германии, Румынии или, э, или в Венгрии, значит, было принято такое правило, было такое, чтобы сначала каждый член экипажа в отдельности слетал на боевое задание 2-3 раза в составе других экипажей, которые были опытные которые сделали по 20, по 30, по 50, по 100, по 100 вылетал. Таким образом, значит, мы не просто нас кидали в бой, как говорится, не то что в бой, а в войну, не готовым, а для того, чтобы подготовить нас, чтобы мы понюхали пороха, чтобы встрелены были, чтобы когда я 4, 6 сентября 1944 года, сделал первый вылет на Будапешт в составе вот такого экипажа полностью, который уже много э, сделал боевых вылетов. А цель была Будапешт, это столица Венгрии, очень сильно защищена, противовоздушная оборона была очень сильная. Поэтому на подлете к, к этой цели, несмотря на то, что в воздухе было ниже, чем минус 20 градусов, и выше практически не бывает. Высота 7 половиной тысяч метров, это постоянный холод. Я был от страха мокрый, как будто меня окунули в бочку с водой. Несмотря на то, что на э, так сказать, воздух был минус 20 и больше. Вот что такое э, цель, и что такое первое ощущение, когда самолет бросает влево, вправо, вверх, вниз, от, ну в зависимости от того, где разорвался снаряд зенитный. Если сверхнуть, самолет падает вниз. Если ниже, ниже взорвался, его бросает вверх и так далее. Так вот, этот ваш походный слуга был мокрый как курица от страха. Что такое э, война? И для первого раза, конечно, это было зрелище такое страшное. Хотя потом, когда я сделал несколько десятков вылетов уже э, после первого вылета, я чувствовал себя вполне нормально, летал, не, даже не думая о том, что меня могут убить, что там могут нас убить, но и так не только я, и все остальные члены экипажа, потому что они тоже сделали тоже два-три вылета с другими. После этого нас собрали вместе, и мы на, или и послали нас тоже на цель. Первый раз бомбом Цель был э, город Лодзь, это Польша. Польше. Ну, он под, немец, под немцами был, поэтому летали мы туда. Это остановительно цель, которая была сравнительно слабо защищена противовоздушной обороной, поэтому отбомбились там благополучно и вернулись на назад уже в состав экипажа. За войну я сделал 24 боевых вылета, летал в качестве стрелка значит, на бомбардировку после этого. После вылета на Будапешт я еще летал. Два или три вылета сделан на Будапешт уже в составе своего экипажа. Кроме того, летал на Венгрию, Дебрицель, Сатумаре, на в районе Польши, это город и порт Танцы, Гильдиня и Германию. Значит, Бреслав город такой есть, промышленный центр. Кенесберг. Несколько раз, три или четыре раза летал на Кенесберг. Потом, значит, на э, Пилау есть такой порт немецкий. Свинемюнде порт немецкий. Данцы, Дыня. Вот. Вот те цели, на которые я принимал участие в налетах на эти города. И кроме того, еще несколько раз летали на бомбежку передовой, передовых позиций на Зиеловских высотах, это перед Берлином. Вот те цели, на которые летал. Никаких посторонних разговоров. Полет идет молча. Включены наушники у каждого, включены на то, что он слушает только у командира экипажа в летчика включен э, аппарат, который и разговаривает, и слушает одновременно. Так, значит, как готовится полет? Выстраивается пол, командир полка дает задание перед вылетом. Указывает, какая цель, какое время происходит бомбометание, порядок взлета и захода порядок прихода на цель. Значит, первым взлетает самолет-разведчик, который взлетает за 2-3 часа до вылета основного состава полка. Эта разведка идет в основном погоды, потому что экипаж практически летит неизвестность, не знает ни какая погода там был, ни что его ждет впереди, какая там защита в этом, этого города или населенного или города, или порта, вот. поэтому практически полет идет неизвестный. После этого летает осветитель. Это экипаж, который освещает цель. Он первый взлетает, и первый приходит, находит цель. Вот. Потому что ночью... летали мы э, только ночью, днем мы не летали. Это экипаж дальняя авиация вся была ночного действия только. После него вылетают 3-4 экипажа, которые специально занимаются только подавлением зенитной артиллерии и прожекторов. И после этого взлетает та группа, которая, собственно говоря, бомбит объект. И последний взлетает экипаж, который фотографирует цель после налета, после окончания лета. И привозит снимок, результаты, на котором видны результаты полета полка или эскадрильи, или дивизии, сколько там, сколько самолетов принимает участие. Но каждый спок фиксирует свою работу. Укажем. на цели мы должны быть в определенное время. Скажем, 20-30 минут на цели, так как после нас приходят другие полки, которые тоже бомбят эту же самую цель. Это то, чтобы там не было столкновений ночью, не видно же. На цели-то видно, конечно, а так по маршруту не видно ни нас, ни, ни мы не видим никого, ни нас не видит никто. Вот поэтому все точно было расписано по минутам, чтобы каждый знал, когда, что делать ему когда появляться. Вот такая, такой порядок. Значит, э, радист держит связь э, с землей. Ее первая задача – это доложить на землю, что, он, что экипаж летел и Леона был на курс. Потом он докладывает о том, что экипаж прошел линию фронта. И третий доклад. После того, как он отбомбился, он докладывает, что бомбы сброшены, задание выполнено, разворачиваясь, идут на основной свой аэродром, и молчок. до самой линии фронта. Больше никакой связи экипаж не, не поддерживает с землей, мы оторваны от земли. И только после перелета линии фронта начинается радист, начинает связь устанавливать с аэродромом, запрашивать посадки и так далее вот а так все в экипаж молча летает летит э, э, при подходе к цели да, полет идет э, с набором высоты от взлета до самой цели примерно набирает шесть половиной семь тысяч метров постоянно ниже мы не опускались вот. Это для того, чтобы меньше были уменьшить потери э, от стрельбы зенитной артиллерии. Когда э, заходит на цель, штурм он дава, дает командующим боевой на боевом курсе, значит практически экипаж летчик держит самолет в постоянном в одном и том же положении и по высоте, и по скорости, и по другим показателем, Он выдерживает строго прямую линию. Пока мы, до тех пор, пока не сброшены бомбы. Как только я скажу, а так как подо мной пролетали все э, бомбы подо мной, под пролетает. Я в фасте сидел. как только я сказал, что бомбы пошли, бомбы сброшены. Лодчик тут же разворачивает машину в, э, в вираже в крутом вираже для того, чтобы уйти от зенитный зенитную артиллерию. То есть практически бросает его в вираж. Что э, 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 такое экипаж? Экипаж это единая семья. Практически я 8 лет служил в авиации. Практически в экипаже все люди настолько сближаются, что мы знаем подноготную каждого, знаем, кто чем дышим, и понимаем каждый член экипажа с полуслова другого потому что мы практически становимся одной семьей. У нас даже характер вырабатывается, притирается так, что мы не, не, не терпим ни возражений, ни чего ни лишнего, чтобы не было в экипаже. Вот это семья, которая неразлучная. А так в воздухе по небратству, естественно, никакого нету. Любое слово летчика является приказом для остальных членов экипажа. И для штурмана, и для радиста, и для стрелка. Мы беспрекословно выполняем все его команды, все, что он скажет. Он настоящий командир в воздухе, и ему подчинено все. Война для меня, и для других экипажей закончилась практически 9-го. Не в День Победы, а раньше, потому что дальней авиации практически было, было делать нечего уже в конце. Поэтому последние вылеты были э, на зееловские высоты. Это бомбометание по укреплениям, которые были созданы перед Берлином. Значит, э, вешали нам, подвеска была одна. Тонная бомба и две по 500. Так как бомбы бросали по укреплениям, бетонным укреплениям. Поэтому наружная подвеска, бомба были практически... Не брали мы легкий бомб, 100 килограммовый, а были вот и 1000 тонная и 500 это это по полтонны, И то три бомбы внешней подвески. Летали на заездские высот, Это было в конце апреля месяца. Но ну, в мае мы уже вылетов никуда не делали. Значит, вот так для меня это закончился День войны э, на Заеловских посотах. Надо сказать, что немцы, конечно, в конце боевой войны были не те, что они были в 1942-1943 году. Это была армия, которая чувствовала, что она, она терпит крах, что она побеждена и вынуждена сдать оружие, поэтому, конечно, сопротивление у них было не такое, как было раньше. Хотя, конечно, надо отдать должное немцам, это было лучшая армия в мире, и поэтому Советский Союз победил, Красная армия победила лучшую армию мира. Естественно, что Красная армия была э, тоже, значит, она была лучше, чем немецкая, была. но это она стала лучше După 42-o 43-a o, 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 -o când am obținut le după ce stă venera